Добрый день, дорогие братья и сестры, те, которые уже на связи, я жду вас. Добро пожаловать. Это ваш брат Приск из Монреаля. И я убежден, что сегодня также у Бога есть для нас прекрасное слово, у Бога для нас есть прекрасное послание. Название этой передачи «Помощь из святилища». Да, помощь из святилища, потому что на самом деле Бог со святилища посылает помощь для своего народа. Потому что Бог посылает помощь для тебя, Бог посылает помощь для меня. Посредством этого слова Бог, Он снаряжает тебя, Он вдохновляет тебя, Он также, возможно, какие-то корректировки производит внутри тебя, внутри меня. Цель всего этого, чтобы мы более эффективно могли служить Богу, чтобы мы сделали твердым своего основания того учения, в котором мы были наставлены, или в котором мы наставляемся. Поэтому я убежден, что сегодня также ты будешь благословен. Поэтому благословляю тебя. Ты можешь также делиться эфиром с другими людьми. Ты благословлен, пожалуйста, благослови также и другие. И сегодня ту тему, которую я буду говорить с вами, которую я буду делиться, это называется «Продолжай». Продолжай. И даже само это слово наводит на мысль, что человек что-то предпринимает или он что-то делает, но перед ним что-то стоит, которое, возможно, мешает ему, возможно, препятствует, возможно, не дает ему идти дальше или же развиваться. И слово «продолжай» как бы имеет такой некий оттенок упорства. То есть, чтобы ты мог упорствовать в том, в чем ты делаешь. И я убежден, что ты будешь благословлен. Поэтому сегодняшнюю тему это только первая часть, это будет 3 части. То есть продолжай, у нас будет 3 встречи подряд на эту тему, и я убежден. И тебе нужно эти встречи быть, на этих встречах быть обязательно. И эту встречу, с которой сегодня, и также, которые будут в другие разы. Поэтому я приглашаю тебя во все времена. Аминь. Пусть Бог благословит тебя. Итак, основное место Писания – это Евангелие от Луки. Это Евангелие от Луки, это 1 глава. И это история по поводу Захарии и Елизаветы. Это прекрасная история. Я знаю, что в основном мы все об этом знаем. Но будь внимателен, будь открыт, и Бог что тебе обязательно скажет. Бог тебе проговорит. Поэтому, если у тебя есть своя Библия, ты можешь открыть или просто слушай. Итак, 1 глава Евангелия от Луки, с 5 стиха. Написано здесь такие слова. «В дни Ирода, царя Иудейского, был священник из Авиевой очереди именем Захария, и жена его из рода Ааронова, имя ей Елизавета. Оба они были праведны пред Богом, поступая по всем заповедям и уставам Господним беспорочно. У них не было детей, ибо Елизавета была неплодна, и оба были уже в летах преклонных. Однажды, когда он в порядке своей очереди служил пред Богом, по жребию, как обыкновенно было у священников, пришлось ему войти в храм Господень для кождения. А все множество народа молилось вне во время кождения. Аминь. Итак, продолжай. Эту историю, которую мы прочитали, поможет нам, чтобы заложить основание того, о чем мы будем говорить и в 2 следующих передачах. Библия говорит нам, что во время царя Иудейского был священник. Имя ему Захария и жена Елизавета.
Когда мы читаем внимательно, и когда мы прослеживаем родословие, мы понимаем прекрасно, что оба, что Захария, что Елизавета, они происходили из священнического рода. То есть это на самом деле люди, которые были в той линии служителей Бога. Захарий, он был священником. И мы понимаем, что в Ветхом Завете были три основные действующие лица. Это был священник, это был пророк и это был царь. И то, что мы с вами читаем здесь, эту историю, как об этом Лука пишет в 4 стихе, что это все пишу, чтобы ты узнал твердое основание того учения, в котором был наставлен. Значит, то, что ты сейчас читаешь, то, что мы изучаем сейчас, это также часть того, в чем ты должен быть наставлен. Поэтому никогда не говоришь, что эта история так просто. Не, это важно, это что-то закладывает для твоего, для моего также духовного возрастания, для духовного уровня. Захария был священником, и у него была жена. И мы понимаем прекрасно, что он потом через время не стал священником. То есть он ходил, служил, потом, в какой-то момент он стал священником. Да нет. Он родился в этом роде уже. Это был род, священнический род. И когда мы читаем эту историю, мы понимаем прекрасно, что речь идет еще о Ветхом Завете. Только не говорим мне, брат, как Ветхий Завет? Это же написано в Новом Завете, да. Написано в Новом Завете, в том порядке, который потом поставили книги. Но на самом деле Новый Завет начинается с пролития крови Иисуса Христа. Когда Иисус со своей кровью вошел во святилище, когда Он заплатил цену, на самом деле именно тогда и есть Новый Завет, который был заключен через кровь Иисуса Христа. Другими словами, это все еще Ветхий Завет. Ну это так, идем дальше. Захария, священник, служитель Божий. Написано, что у Захарии со своей женой Елизаветой не было детей. Интересно об этом просто подумать и немножко поразмыслить. Только представьте себе, священник. О нем все знают. Знают его, что это наш священник. В городе знают. И когда пришла его очередь это был 8, он был по порядку, потому что было разделено много групп служителей. И когда пришла именно очередь Захарии войти, он вошел. Потому что это был его час, он был служителем. Но у этого служителя, дорогие, что я хочу вам сказать, у этого служителя Захарии была большая проблема. У них с женой не было детей. У них не было детей. И в чем заключалась функция священника? Функция священника заключалась в том, что он должен быть, входить в храм, в Божьем присутствии, во святилище, чтобы приносить нужды народа перед Богом. Он должен был представлять нужды народа перед Богом и получать от Бога послание или же слово, и потом выходить с этим словом к народу. Вот основные функции священника. Это ходатайствовать, это будет именно посредником между Богом и людьми. Он приходил к Богу. Я не хочу вас к Ветхому Завету, я просто эту историю показываю. Потом не говорите сразу, как наш священник Иисус Христос. Я за и аминь. Я просто показываю в рамках этой истории. Итак, Захарий, священник. Но у него нету детей. У них с женой нету детей. И, конечно, мы должны понимать прекрасно, что в то время не иметь детей для священника или просто для человека это словно проклятие. И проклятие именно в смысле того, что где-то, возможно, ты согрешил. Потому что не было у людей других вариантов.
Скорее всего, священник где-то что-то сделал неправильное. Возможно, он имеет какой-то тайный грех. Поэтому у него такие проблемы. Сколько мы об этом слышим сегодня? У того, что не получается, потому что у него проблема. Приветствую вас всех, здравствуйте, я вас вижу, спасибо, что вы есть. Вы можете, как говорят, лайкнуть. Это такие современные слова. Или же поделиться, или просто передать привет, или же, если это слово вас благословляет, вы можете потом просто оставлять какие-то комментарии. Это также ободряет, и также и меня ободряет, конечно, и также других ободряет. Также, если есть какие-то там наставления для меня, пожалуйста, пишите, я с удовольствием прочту и учту их, слава Богу, и какие-то пожелания. Итак, у священника не было детей с женой. Интересно. Кто согрешил? Возможно, Захарий согрешил? Нет. А возможно, его жена согрешила. Почему бы и нет? То есть люди всегда хотят найти виновного. Люди всегда хотят знать, почему у него этого нет. Сколько сейчас в наши дни ходят молва о людях, ходят слухи. Да, у них это не получается, потому что. У этого служителя, видите, до сих пор такого, потому что. И так далее. Или у этого брата, или у этой сестры. Дорогие, стоп. Я хочу вам вернуться к одному стиху, прекрасному стиху, который здесь. Написано здесь. 6 стих. Оба они были праведны пред Богом. Понятно, что мы не говорим о праведности Нового Завета, да? Я возвращаюсь к этому, чтобы вы поняли правильно. Они были праведны пред Богом, поступая по всем заповедям и уставам Господним беспорочно. Я подчеркиваю, слушайте, только выслушивайтесь в этих словах. Оба были праведны пред Богом. Они поступали по всем заповедям, они поступали беспорочно. Другими словами, они не нарушали. Я читаю из Библии, святые. Друзья, я из Библии читаю. Они не нарушали. Ага, значит, они были безгрешными, наверное. Да нет. Потому что так или иначе, они унаследовали грех Адама. Поэтому грех Адама был у них. Но по тем заповедям, по тем поступкам, которые Бог от них ожидал, по поводу их послушания Богу, потому что Бог просил от них, они поступали беспорочно. Дорогие, не так много людей, о которых Бог так хорошо засвидетельствовал. Их не так много. Об Иове есть такое тоже свидетельство. Бог говорит об Иове. Боже мой, как прекрасно. Это Бог говорит, что нету такого, как он на земле. Человек непорочный, справедливый, богобоязненный и удаляющийся от зла. Интересно. Об Аврааме написано, что он был другом Бога. О Боже. Но как же у таких людей могут быть проблемы? Как же у таких людей могут возникать трудности? Они же ведь за пазухой у Бога, как говорится. Я не говорю, что мы должны жить в проблемах. Но также я не хочу проповедовать спрятанную Евангелие, которые рисуют только красочную жизнь. Хотя мы все понимаем, реальность иногда другая. Мы понимаем иногда, что то, что мы проходим, иногда другое. И об этом мы не хотим говорить. Чтобы не пугать. А нет, я не хочу пугать, я хочу говорить Слово Божие. Я хочу проповедовать Слово. Чтобы мы знали, что есть христианство. Чтобы мы знали, к чему нам стремиться. Я всегда говорю так, дорогие, христианская жизнь – это не отсутствие трудностей. Это не отсутствие проблем. Но это присутствие Иисуса Христа во всех ситуациях в твоей жизни. Аллилуйя. Повторяю, христианская жизнь – это не отсутствие проблем, это не отсутствие сражений, это не отсутствие трудностей, это просто присутствие Иисуса Христа во всем, что ты проходишь. И Он все проходит вместе с тобой, поэтому ты знаешь, что ты их пройдешь, эти ситуации. Захарий
и Елизавета. Захария и Елизавета. Они были праведными. Они поступали беспорочно. По всем написано уставам. Не только Захария поступал беспорочно, тогда можно было говорить, хорошо, Захария поступал правильно, но его жена грешила. Поэтому Бог позаботился о том, чтобы писали об обоих. Чтобы написали и о Захаре, чтобы написали и об Елизавете. Что оба были в летах преклонных, и они поступали беспорочно. Я думаю, что это слово может быть ободрением для тебя, брат мой, сестра моя, который, возможно, тоже сражается. Возможно, ты слышишь о себе какие-то слухи, какие-то разговоры, люди говорят. Ты слышишь какие-то вещи. Но, дорогой, я хочу тебе сказать, послушай. Мы читаем Библию, и мы видим, что на самом деле верующие сталкивались с трудностями также. Верующие сталкивались с проблемами. Верующий – это тоже человек, который иногда чего-то не хватает. Да, дорогие, я верю в процветание. Я верю в изобилие Божие. Я верю, что Бог, Он восполняет все наши нужды. Но я знаю, что мы с вами проходим также сражения. Я знаю, что ты и я, мы проходим иногда определенные трудности. Итак, название этой темы «Продолжай». И как я уже говорил в начале, это будет 3 части. Первая часть сегодня, еще 2 части придут. И мы пойдем до конца, и вы увидите, как вы будете благословены, как мы вместе будем благословены. Поэтому обязательно приглашать других людей на следующий раз, чтобы они были, они подключались. И не забывай делиться эфиром. Не забывай даже по окончании эфира написать какие-то свои пожелания, какие-то свои переживания. И также делиться, чтобы не только ты был благословен. Ты благословен, тогда благослови и другого. Итак, написано здесь, что оба они были праведны пред Богом. Они поступали беспорочно, беспорочно. Но после того, смотрите внимательно, Библия показывает прежде всего их позиции. Насколько не было причин их в чем-то укорять. Не было причин их в чем-то подозревать. Не было причин в чем-то их подозревать или что-то, как бы бросить камень в их огород. И потом Библия показывает их ситуацию. У них не было детей. У них не было детей. Священник. Продолжение этой истории показывает нам, что Захария, он молился о том, чтобы иметь ребенка. Но все время, пока он молился, он трудился, ничего не происходило. Смотрите, какая у них была проблема. Скажу лучше, какие у них были проблемы. Во-первых, Елизавета была неплодна. Итак, и не по причине греха. Бог, допустим, что написали так об этом. И так и написали. Причины мы не знаем. И оба были в летах преклонных. Значит, есть двойные трудности. Первая трудность в том, что Елизавета, она была неплодна, то есть детей не могли иметь. И второе, которое еще усугубляет ситуацию. Второе, которое делает ситуацию еще хуже. Оба уже были в летах преклонных. Во-первых, Елизавета бесплодна, и во второе, оба в летах преклонных. Если бы хоть Елизавета была, она могла, как сказать, иметь способность принимать семя и иметь ребенка, может быть, говорит, хорошо, хоть преклонник, но Бог сделает чудо. Но тут она не может иметь. И еще хуже, они уже состарелись. Когда ты смотришь на эту ситуацию, на эту картину, возможно, что даже желания молиться нет. О чем тут молиться? И тут все ясно. О чем тут молиться? И тут все понятно.
Ничего не будет, ничего не получится. И, конечно, в следующий момент, тогда к чему служить Богу? Зачем служить этому Богу, если до сих пор я молюсь? Спасибо большое из Новосибирска. Вы мне передают привет. Вам тоже благословение. Со всех мест, где вы находитесь, приветствую вас, благословляю вас, пожалуйста. Спасибо большое за ваши молитвы. Молитесь, чтобы Бог укреплял, давал хорошее откровение, чтобы мог с вами делиться. Итак, в чем проблема? Кто согрешил? И во второе, почему, Господи, столько я Тебя служу? Столько с моей женой мы молимся об этом. Мы праведны. Мы все делаем по твоим уставам беспорочно. Мы выполняем все, что ты от нас просишь. Почему до сих пор у нас нет ребенка? И мы знаем, что люди смеялись над этой семьей. Потому что дальнейшее прочтение этой истории говорит о том, что люди называли Елизавету неплодной или же бесплодной. То есть они были насмешкой для людей. И в таком положении насмешек тебе еще нужно иметь силу продолжать служить. Это то, что постоянно делал Захарий. Он продолжал служить. Дорогой, я буду завершать на сегодня. Мы продолжим в следующий раз. Я тебе говорю, ты будешь сильно благословен и ободрен. Я хочу сказать тебе, послушай, продолжай. Захарий продолжал служить, несмотря на то, что его молитвы, как ему показалось, еще не были услышаны. Это как ему казалось. Несмотря на то, что он еще не видел ответ в мире физическом, он продолжал служить. Что бы ты ни проходил, брат мой, что бы ты ни проходила, сестра моя, есть разные трудности и в служении, и в жизни, и в семье, и так далее. Смотрите внимательно, оба они были вместе с женой. Конечно, бывают определенные ситуации, определенные трудности, особенно когда это касается семьи, когда в определенный момент ты должен взять какую-то паузу, остановиться и пересмотреть, какую-то паузу взять и так далее. Но тут посмотрите внимательно, оба они были в связке. То есть отношения у них были правильные, все было хорошо, они поступали правильно, поэтому мы можем идти дальше. А то сейчас скажут, как, если я просто не хочу обобщить эту тему, хочу все-таки держать эту линию. Проходя то, что ты проходишь, я тебе советую, я тебе вдохновляю, я просто тебя ободряю именем Господа. Это помощь и святилище. Продолжай. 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 Брат мой, сестра моя, продолжай. Мы с тобой встретимся в следующий раз. Иисус на троне. Бог, верный Бог. Бог, верный Бог. Поэтому не пропусти следующую пятницу. В то время, как у тебя сейчас, не пропусти. Обязательно приглашай людей, делись эфиром. Это помощь из святилища. Это ваш брат Приск из Монреаля. До встречи. Бог тебя да благословит. Иисус все еще на троне. Господь, я благодарю Тебя за моих братьев, за моих сестер, за каждого человека Божия, который сегодня в эфире, который это посмотрит. Я прошу, чтобы Твое благословение было на его жизнь. Я прошу, Господь Бог, чтобы на самом деле Ты помогал каждому из них, каждому из нас пройти то, что мы проходим. Ты давал силу, крепость, чтобы Дух Святой укреплял нас изнутри, чтобы Дух Святой давал силу для того, чтобы пройти то, что мы проходим. Господь, порой люди, они настолько разочарованы, потому что в притчах написано, что надежда, которая долго не сбивается, она томит сердце. Приходит томление сердца, томление духа, потом приходит. Господи, укрепи их. Укрепляй их, Господь. Укрепляй, дай им силу идти дальше. Дай им силу не сдаваться. Покажи им, что вот-вот ответ приходит. Вот-вот ответ будет стучаться в их дверей. Спасибо Тебе, Господь. Благословляю их дома, благословляю их семьи, их детей, покрываю их кровью Твоей, Господь Иисус. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. До встречи. Аминь.